Лантана – очень красивое многолетнее растение из семейства вербеновые. Родиной лантаны являются субтропики Индии, Колумбии, Мексики. Сегодня она также отлично адаптировалась в Средиземноморье и Средней Азии. Кустарники с нежно-зелеными листочками обильно цветут все лето. Причем шаровидные соцветия постепенно меняют окраску. Еще вчера лантана была покрыта бело-желтыми цветочками, а сегодня радует розовыми оттенками. Растение это неприхотливое и активно растущее, поэтому хлопот цветоводам не доставляет. Листья содержат много ароматических железок, поэтому при прикосновении издают резкий, но довольно приятный аромат. Стебли покрыты редкими шипами. Трубчатые, некрупные цветы собраны в плотные соцветия зонтики. Вначале после раскрытия цветы имеют лимонно-желтую окраску и оранжевый центр. Но со временем цветы розовеют и в конце концов принимают насыщенно-розовый фиолетовый оттенок. Из-за того, что в одном соцветии находятся цветы разного возраста, соцветия выглядят очень ярко и необычно. После цветения завязываются плоды, ягоды-костянки, которые в полной зрелости приобретают красивый и сине-черный, как бы металлический оттенок. Если вы хотите узнавать больше про экзотические растения, подписывайтесь на канал, ведь впереди еще много интересного.